И снова добро пожаловать. Мы продолжаем наш обзор «Пантеры», и сегодня мы заберемся внутрь и посмотрим, как выглядел новый танк прямо с завода. Первое, что мы видим на месте командира, это его командирская башенка. Ее толщина доходила до 100 мм, и в ней установлены 7 перископов для обзора. Передний перископ — это фактически круговая шкала с засечкой. Так что командир мог с его помощью указать наводчику на цель. Что касается пространства, то бывало и лучше. Справа меня стесняет ограждение противооткатного устройства 75 миллиметровой пушки, а слева мне сильно мешала вот эта штука, пока я не выяснил, как подвинуть ее вперед. Если мне не изменяет память, она использовалась для перископа. Я сейчас говорю о перископах, как на подводных лодках. Большая, длинная, тонкая штука, которая могла использоваться для обзора, когда башня танка была полностью скрыта за рельефом местности. Впереди находятся приборы управления люком. Мы вернемся к этому чуть позже. Снаружи, вокруг башенки, находится азимутальный круг. Я бы назвал это примером избыточной технологичности. Он соединяется с погоном башни с помощью рычажной системы. Это система шестерен, которая всегда показывает 12 часов, неважно, в какую сторону повернута башня. Шкала здесь чуть сбита, и отсчетная точка находится прямо над соединением. Итак, башня направлена вперед. Я смотрю на шкалу справа и вижу цифру 12 прямо над соединением. Но когда башня поворачивается, шестерни обеспечивают статичное положение индикатора азимута, так что я могу понять, как повернута башня относительно корпуса. Сразу приходят на ум два аргумента. Во-первых, когда танк движется, эта система вам не нужна, потому что по движению поверхности вы сразу сможете понять, куда направлена башня. Во-вторых, отсюда открывается отличный вид на корпус, так что я вижу все его детали внутри, и просто посмотрев вниз, я сразу пойму, куда движется танк. Так что устройство индикатора азимута было довольно сложным, и часть «Пантер» была выпущена без него. Но позже его вернули, насколько я помню, для приборов ночного видения, хотя здесь я могу немного ошибаться. Итак, приборы управления люком. Управлять этим люком интересно. Первое, что вам нужно сделать, допустим, люк открыт, как сейчас, он держится на подпорке, которая не дает ему повернуться и отрубить вам голову, что, скорее всего, было бы не очень приятно и сильно огорчило бы наводчика и заряжающего. Итак, сначала вы снимаете люк с подпорки. Теперь вы можете повернуть рукоятку и сдвинуть люк вперед, что обеспечит вам открытую защищенную позицию. Так что вы можете осматриваться, будучи относительно защищенным от огня снайперов и артиллерии. И это намного лучше, чем обзор из перископов. Я даже затрудняюсь вспомнить другие танки Второй мировой, на которых можно было сделать то же самое. Если люк нужно закрыть, просто опускаете его, и теперь он закреплен. Я действительно думаю, что командиры «Пантер» наглухо задраивали люки только в самых экстремальных ситуациях, потому что открытая защищенная позиция очень удобная и эффективная. Сейчас я проведу тест, который называется «Вот черт, танк горит!». Вы видели, как долго мне пришлось открывать люк в Т-34 или протискиваться через люк на Комете? А теперь представьте, что вы только что пережили не самое приятное событие. Ваш танк пробил снаряд, и машина загорелась. Да, в танке, конечно, теперь хорошо, тепло и уютно, ведь если это Восточный фронт, то немного огня не помешает. Но все же вы решаете покинуть машину. Итак, боженьки мои, танк горит! Поднимаете люк в открытую защищенную позицию, сдвигайте его вправо, убирайте с пути перископ, скорее всего, не пытаясь его опустить, и выбирайтесь из машины. Это займет какое-то время.
Из башни можно выбраться также через люк заряжающего в задней части. Как вы могли видеть, он по-настоящему толстый и тяжелый. Конечно, мотивации, чтобы открыть люк, у заряжающего будет достаточно. Как только он выберется, командир и наводчик станут бороться за право выбраться через тот же люк, протиснувшись под орудием. Или, если оно поднято, над орудием. Или еще как-нибудь. Если соблюдать старшинство званий, то, может, командир выберется первым? Я не знаю, что быстрее, выбираться командиру через свой люк или наводчику через люк заряжающего. Я бы назвал это недостатком конструкции. Не думаю, что люк вообще стоило закрывать. Как я сказал, открытая защищенная позиция очень неплоха. В Ираке я почти никогда не задраивал свой люк, даже под огнем. Даже к полуоткрытому положению люка я прибегал только в самых опасных ситуациях. Думаю, что у германских танковых командиров были те же мысли. Высунуть голову, увидеть врага, не закрывать люк. Также еще скажу, что места для ног здесь вполне хватает. У командира есть две подставки для ног, одна прямо под ним, колени развернуты внутрь, и еще одна справа от наводчика. И хотя в верхней части ему очень тесно, ногам, в принципе, удобно. Но, как мне кажется, если правая нога стоит на подножке рядом с наводчиком, то она будет мешать ему поворачивать башню. А это не очень хорошо. На этом о месте командира все. Переходим к наводчику. Сейчас мы на месте наводчика, и, надо сказать, это не самый худший вариант. Рукоятки большие и прямо перед его лицом. Но не в буквальном смысле. Нога командира может стоять справа от наводчика, так что наведение лучше осуществлять, когда ее там нет. Между спинкой сиденья и спиной наводчика достаточно расстояния, особенно, когда он наклоняется вперед к прицелу. Ранние версии «Пантер» оснащались бинокулярным прицелом ТЗФ-12. Их можно распознать по двум отверстиям в маске орудия. Такие же были на ранних версиях «Тигра». Это неподвижный прицел с кратностью 2,5. Не самые большие цифры. Впоследствии его заменили прицелом ТЗФ-12 с выбором кратности 2,5 либо 5. Некоторые «Пантеры», как эта, были построены с двумя отверстиями в маске и монокулярным прицелом. По сути, немцы просто использовали в производстве все, что имелось в качестве заготовок для масок орудия. У «Пантер» типа этой вместо второго отверстия наварен металл, то есть своего рода металлическая заглушка, потому что отверстие было не нужно. Сейчас прицел в режиме низкой кратности, а с помощью переключателя здесь можно включить высокую кратность. Когда вы в него смотрите, то сектор обзора, я бы назвал его узким. Чтобы увидеть цель, нужно уже практически прицелиться в нее. И да помогут вам небеса, если включена высокая кратность. Она нужна только для работы по цели. Других способов обзора у наводчика нет. Например, в Шермане у него был бы некратный прицел и дополнительный перископ для использования при полузакрытой позиции танка. Я имею в виду закрытую позицию танка и башни, извините. На советских танках также был смотровой прибор с низкой кратностью, чтобы у наводчика был лучший обзор. На «Пантере» же наводчик полностью зависит от командира, который указывает ему на цель. Ладно, я уже достаточно покритиковал обзорность. К другим приборам управления. Электропривод башни управляется качающейся педалью. В зависимости от того, в какую сторону вы ее наклоняете, башня поворачивается налево или направо. Педаль слева от качающейся — это спуск спаренного пулемета. Простая система с тросом. Огонь из орудия ведется нажатием спуска на рукоятке вертикального наведения. Скорость поворота башни с электроприводом изначально была фиксирована 360 градусов за 60 секунд. Не идеально. И довольно скоро в «Пантере» версии AUSP-A установили электропривод с выбором скорости, зависящей от скорости двигателя. При высоких оборотах башня поворачивалась на 360 градусов за 15 секунд. С ограничением оборотов двигателя до 2500 башня делала полный оборот за 18 секунд. Это было грубое наведение орудия. Точное наведение, конечно же, осуществлялось с помощью ручного привода.
Надо сказать, наводиться вручную очень легко. Башня отлично сбалансирована. Управление вертикальным наведением слева от наводчика. Вы можете видеть все эти трубки перед ним. Вертикальное наведение на этом танке чуть туговато. Думаю, это потому, что его не использовали уже очень давно. Прицел регулируется в зависимости от расстояния до цели. Сверху есть небольшой указатель, и вам нужно ввести нужные цифры с помощью ручки слева. Так прицел поднимется или опустится. Если вы хотите посмотреть, как в немецком прицеле определялось расстояние, то поищите информацию. Там все завязано на тысячных и треугольниках. Прицел откалиброван делениями по 100 метров до 2000 метров для бронебойного снаряда «Панцер-гранаты» 40-42, 3000 метров для 39-42 и, если я правильно помню, 4000 метров для осколочно-фугасных снарядов. Главная игрушка наводчика — это, конечно, 75-мм орудие ГВК-42. Отмечу, что находится оно значительно выше, нежели сам наводчик. Обычно казённик находится где-то на этом уровне. Но в этом случае он поднят вверх. Либо орудие установлено намного выше, либо наводчик сидит намного ниже, чем на большинстве танков. Еще одна любопытная деталь. Орудие установлено на 6 сантиметров в сторону от центра башни, потому что сама башня установлена не совсем по центру корпуса. Думаю, моделисты будут раздражены этим фактом. Снаряды. Два типа бронебойных снарядов. Стандартный бронебойный снаряд имел обозначение 39-42. Он мог пробить 111 мм брони под углом в 30 градусов на расстоянии в 1 километр. Более мощными снарядами были снаряды 40-42 с вольфрамовым сердечником, которые пробивали 149 мм брони при тех же условиях. Интересно, что немцы немного пессимистично относились к эффективности этого орудия. Мы все знаем, что это 75-мм орудие считалось одной из чудо-пушек относительно бронепробития. На самом деле, немцы посчитали, что пушка может пробить лобовую броню Шермана с расстояния в 90 метров. В их защиту стоит сказать, что сначала они предположили, что наклон брони корпуса 30 градусов, то есть не прямой угол. Но, с другой стороны, это показывало, насколько сложно было поражать цели. В-третьих, то, что говорится в документах и что было на самом деле, это разные вещи. Подбить танк всегда было проще, чем считали инженеры. Причем с обеих сторон конфликта. Если вам интересно, немецкие документы говорили, что лоб корпуса Черчилля можно было пробить с 1700 метров, а Т-34 с 300 метров. Орудие оснащено эжектором. Это не традиционная выпуклость, как на большинстве современных танков. Это может вас немного запутать. Это система сжатого воздуха, похожая на ту, которая устанавливается на современные французские машины. Трубка ведет вниз от начала, проходит рядом с системой поворота башни и исчезает в отделении рядом с гильзосборником. Мы тут почти закончили. Отмечу только пару вещей. Слева от наводчика расположен индикатор азимута, на случай, если он вдруг тоже не знает, куда направлена башня относительно корпуса. Правда, сейчас индикатор нужно немного откалибровать. И, наконец, погон башни можно загерметизировать надувными заглушками с помощью насоса для преодоления глубоководных преград. Конечно, когда башня загерметизирована, вращать ее нельзя. Сейчас я выберусь с места наводчика и перемещусь на позицию заряжающего. Это плюс, что при таком низком расположении места наводчика и высокой установке орудия, когда оно находится в ровном положении, наводчику намного проще перебраться с одной стороны танка на другую. Может быть, выбираться из него тогда тоже не так тяжело, как мне казалось, с места командира. И все же я не считаю устройство места наводчика идеальным. Боженьки мои, танк горит! О, черт! Интересно, для чего эти рычаги? Отвалилось что-то, что не должно было отваливаться. Пауза. Это противооткатный механизм? Боженьки мои.